Здравствуйте, уважаемые дамы и господа. Здравствуйте, дорогие товарищи. 11 часов 42 минуты. Так, дайте-ка я время сверю. Да, все верно. 11:42, город Санкт-Петербург. За бортом машина показывает плюс 3 градуса. И я склонен в эти 3 градуса уже вот сейчас здесь поверить, потому что мы уже едем сколько? Ну, полчасика почти едем с тобой, да? Поэтому будем считать, что это честная температурка. Наверное, где-то около почвы и может быть пониже. Но вот здесь вот мы едем проехали по ЗСД, выехали на Кольцевую. И мы решили сегодня с сыном съездить в Кронштадт погулять. Давненько там не бывали. Хотели сначала к бабушке заехать, а потом решили, что сначала съедем в Кронштадт, а потом заскочим к бабушке. Такая вот сегодня прекрасная погодка. Солнышко по-весеннему уже. Даже чувствуется, что оно. Да, Саш? Да. Яркое такое, теплое. Сейчас вот их тучка тут прикрыла его. Чуть-чуть нам, но сейчас мы выедем. Когда я еду здесь по Кольцевой и по дамбе, я всегда вспоминаю группу Иванушки International. Клип «Тучи» как раз на вот этих вот конструкциях, которые тогда стояли, тут простаивали, не были они тогда достроены, все здесь было ужасно, здесь так все было. Сейчас, конечно, построен шикарный инфраструктурный проект. Вот выехали из-под точки, видите, солнышко, красотища, да, Саша? Так, ну что там? Ледовые поля все еще покрыты или такие уже есть проталины? Надо по рыбакам смотреть. Я вот рыбаков, которые прутся на лед, когда запрещен туда уже выход, а потом их начинают спасать, я как зверь готов сказать, что надо просто выдать минометы добровольцам, и которые этих рыбаков будут бомбить, которые вылезли на лед. Чтобы провести, в конце концов, по теории Дарвина отсев. Ты понимаешь, что такое теория Дарвина? Да. То есть тот, кто попал в плохие ситуации, вот, кстати, теория Дарвина в человечестве теперь почти не работает. Потому что медицина дошла до такого уровня, что зачастую спасает тех людей, которые в старые времена, когда была та примитивная еще медицина там, первобытно-общинного строя, она вообще не могла спасти человека никак, а теперь спасает. И теперь теория Дарвина не действует. И теория Дарвина должна действовать не только с точки зрения физических способностей человека, но и умственных, да. И если вот ты, дебил, лезешь на лед туда, куда, где не надо, ты должен утопить. Ты не должен давать потомство. Выживать должны только сильнейшие и умнейшие. Ах, какая красотища, друзья мои. Скоро лето, скоро белые ночи. Я люблю приехать в Кронштадт и прокатиться здесь по ЗСД, по Кольцевой. Ночью, в белой ночи приехать здесь, выйти где-нибудь на косу, посмотреть заход солнца, можно восход посмотреть, тоже прекрасно выглядит.
торпеда здесь высокая, у меня была с низкой торпедой. Мы же здесь с тобой ходили смотреть закат солнца как-то раз. Да. Так, это северные судопропускные сооружения, по-моему, так они называются. Здесь суда с невысоким верхним габаритом могут проходить. Здесь, по-моему, ничего не ходит, да? Так как сплошной ледовый покров, значит, тут сюда не проходит вообще. Можно было бы, конечно, съехать, покататься тут по Кронштадту справа, по диким местам. Но у меня резина на этой машине летняя. И у меня уже был прецедент, друзья мои, когда я тут застрял. Знаете, как это было? Была весна, и я решил съездить. Тогда здесь еще, как бы это сказать-то, с Кронштадтом два приключения связаны. Вот одно это, когда я едва выбрался, я приехал, Subaru Impreza у меня была, я приехал с дочерьми старшими, с Ксенией и с Клавдией, и мы поехали туда вот вправо, в сторону западной оконечности. А было наводнение. После наводнения был морозец. Я ехал по льду, и лед подо мной проломился. Ну, я ехал по дороге, вы это учтите. Просто там, когда наводнение, эту дорогу подтапливает. И была глубина там небольшая, 10-15 сантиметров. Но эти 10-15 сантиметров были достаточно для того, чтобы машина легла на брюхо, на лед, и я не мог выехать. Сидел там и ковырялся. Ну, выбрался без всяких лопат, без ничего, каким-то образом. Ну, естественно, не поехали уже мы тогда ни на
на какую-то оконечность. Так, а что это тут такое? Ясно. Видите, как давно я тут не был. Какая была яма на дороге, а? Ужас какой, ужас. Что здесь строят? Видимо, строят здесь вторую развязку. Ну, да. Жители Кронштадта, могу сказать так, очень тут страдают, когда сюда приезжает куча гуляющих летом. Здесь до часу времени можно провести при попытке въехать и выехать из Кронштадта. Видимо, здесь строят второй мост. Во всяком случае, бурение вот осуществляют как раз под опоры. Давно пора. Потому что, в принципе, вот это вот одна дырка весь Кронштадт. Там на промзону только въезд есть. А вот в жилую зону и на все другие промпредприятия, которые расположены там внутри, только здесь. И у меня было, когда я приезжал, и я видел, что здесь стоит огромная пробка. Ехали из Ломоносова и просто даже не стали останавливаться, а проехали мимо. Почитали разговорчики, которые там идут в сети. Одни там говорят 20 минут стоят, другие говорят 40 минут стоят. Ну, я понимаю, что стоять 40 минут в пробке — это непростительная роскошь. Убери бардачок, Саша. Ресторан европейской кухни. Улица Коммунистическая. Какая улица-то тут сохранилась по названию? Фары и ремень. Водные прогулки из парка Остров Фортов. Слушайте, здесь открылся Остров Фортов. Мы сейчас, Саш, не пойдем, пойдем летом сюда. Все-таки, когда тепло, сейчас я не взял с собой шапку. И елочки какие в новогоднем убранстве. Прям Деда Мороза ставь с зайчиками. Дяденьки на Тойоте впереди правое заднее колесо спущено. Ну, не спущено, приспущено. Да, видно. Прямо такое вот надо сейчас, если будет возможность, надо ему сказать. И я, кстати, так и не заехал на заправку, чтобы накачать. Вот я у тебя это и хотел спросить. Я не заехал. Я сейчас мчался к тебе и хотел сделать это сейчас с утра, но забыл телефон и возвращался. Остров Фортов, музейно-исторический парк. Ну, мы съездим сюда, друзья мои, летом, и я там обязательно снимаю и покажу. А сегодня мы идем просто погулять. Тут еще был парк, в котором мы давно были. Он в центре города, парк Патриот. Мы туда едем?
Ну, мы сейчас прокатимся чуть-чуть по городу. Я хочу съездить туда, вот на самую восточную конечность. Там такой строили. Я тогда, когда был там, я проехал там очень быстро. Не помню, что я там делал. Вот, проехал очень быстро. И не поглазел. А там жилой массив такой строили на берегу. Прямо залива. Мне показалось, что там очень так будет хорошо жить. Смотри. Зазывала вентиляторный. Ты видел, что у него с головой? Ну, у него там нарезанные такие волосы, как будто бы развиваются. Это или нет, что-то там другое? Да не, у него немножко голова повреждена, как я увидел. У меня такое впечатление, что это делают так специально, потому что снизу стоят вентиляторы, которые его надувают. И вот отрегулировать этот поток воздуха снизу, я не знаю, может быть, они как-то там подгадывают, рассчитывают. Для того, чтобы вот он шевелился, ведь если ты закроешь, он будет стоять недвижимо. А нужно именно отрегулировать вот это вот движение, чтобы он мог двигаться. А отрегулировать это можно только именно пропускной способностью тех дырок, которые выпускают воздух оттуда. Тогда он будет вот такой все время ломающийся. И мне почему-то складывалось впечатление, я таких много раз видел, что они делаются именно так вот, что в руках и в голове делается дырка, которая регулируется. Может быть, я ошибаюсь. Может быть, кто-то лучше в этом разбирается. Я просто делаю свои предположения, которые, не имеют под собой никакой в реальности базы. Поэтому, если вдруг вы знаете, как вот эти вот шевелящиеся, надуваемые вентиляторами фигуры устроены, и как они регулируются, можете подсказать. Я с удовольствием прочту, буду знать. Кстати, я вам тут рассказывал про кафе, ресторанчик Барвинок. Я неправильно его называл. Я его называл Барвинок. Почему-то мне казалось, что так должно быть ударение. Оказывается, надо Барвинок. Изучил Барвинок. И это название цветка. И название происходит из польского, из западнославянских языков. Мне вот Кронштадт, друзья мои, очень нравится. Им начали заниматься, конечно, здесь работы море. Я не знаю, что делать. Вот здесь вот слева мы едем, там стена полуразрушенная, кирпичная. Восстановить ее можно? Можно, но функционал какой у нее будет? Можно ее сделать, отлить просто из бетона. Хорошо это будет или нехорошо? Мне кажется, будет это не совсем хорошо. Вон, видишь, она такая вся разрушенная. Ага. Из нее невозможно сделать ничего функционального, потому что это стены когда-то тут строилась как крепость Кронштадт, которая должна была защищать от врагов, и чтобы враг сюда не проник. Вот это была часть стены. Но я, как вам сказать-то так, я не знаю, что можно сделать с этой стеной. Деньги восстановить ее можно, ввалить туда огромные деньги. Ввалить туда огромные деньги, а функционала не получить вообще никакого. Поэтому я бы сказал так, я бы восстановил метров
50-й листой этой стены, а все остальное просто снес. И что-то, так сказать, на ее месте надо строить функциональное. Так, вот тут музей. А вот здесь вот этот вот квартал жилой. Я когда был тут год или два назад, здесь еще так было все, ну, не совсем все сделано. Строилось. Строилось, да. А теперь вот я вижу, что, в общем-то, такое уже готовое к заселению и коммерческие помещения тут есть. Машина, вот, господи, боже мой. Почему вы... Паркинг. Есть паркинг, вот он подземный. Ну, вот люди из экономии денег не хотят. Лучше бы из экономии денег машину не покупали, а ездили на общественном транспорте. Там прямо на залив, тут какой-то бухточка небольшая местного значения, именно в этом. Вот тут тоже паркинг. То есть тут все нормально. Да. Здесь парк, здесь пляж где-то. Вообще тут так вот с точки зрения жить-то, может быть, было бы и неплохо. Если бы я был стареньким, немощным, уже не ходил хорошо. Подойдем, выйдем туда, поглазеем. Да. Да? Ну что, друзья мои, давайте на секунду поглазеем. Выйдем и вам сниму чуть-чуть. Так, ну вот тут памятник началу радиосвязи. Вот, а тут вот эта вот бухта на берегу, которая этот жилой массив. Какие-то кораблики, которые тут перезимовали. Вот шикарная марина тут бы была. Там что у нас на той стороне, не знаю. Что на той стороне, заводы какие-нибудь тут местного значения. Но, по-моему, там стекла побитые, да, огромные. Пустые, зияющие глазницы. И здесь набережная, видите, там она... А, черт, солнце так ярко светит, что ничего на экране не вижу. Туда показываю, нет, видите, там так прямо, как будто бы насыпи в воду сходит. А вот, то есть набережной там никакой не сделано. Но если будет набережная, будет вообще шикарно. Интересно, как огородили, что прохода нет. 50 метров прибрежной зоны, они должны быть открыты. А если они закрыты, то это какие-то основания нужны к тому, чтобы закрыты. А тут, видите, это место рыбаков, которых я вот так вот недолюбливаю, которые на лед выходят. Вон они сидят. Видите? Вот это у них тут тропа. И вот они там сидят, загорают. Ну что, пошли, Саша, вперед туда. Вот тут малая архитектура. Видите, укрепленная собачками снизу. Художественная архитектурная форма.
кстати, похоже, прогулочная. Да, Саша? Видишь, там столы с лавочками такими. Вон написано салон, каюта. Наверху вот скамейки. Наверное, это какое-то катальное. Так, ну вот, друзья мои, вышли здесь наконец пирса или причала, как правильно назвать. Так, наверное, задувает микрофон. Прикрою, как могу, не гарантирую ничего. Ветерок такой холодненький, да, Саш? Над городом, видите, облака, а здесь над заливом такие легкие одиночные. Хорошая погодка, весенняя, но прохладно. Прохладно, то есть вот тут я хотел сказать, что +3, ну не знаю, сейчас я залезу, посмотрю и в ролике напишу, какая температура, исходя из того, что покажет нам интернет-ресурс про температуру в Кронштадте. Ну, мы ехали по дамбе, показывало +3, но может быть это от того, что с дороги тепло так поднимается. Ну все. Ну да. Но это же мы идем через залив по кольцевой-то дороге. Или я сказал, когда мы еще на Каде были? Когда мы еще на Каде были. Ага. Ну сейчас посмотрим в машине. Найдем. На яхте чехол был. Его сдуло ветром. Вот смотрите, мы не за городом. Вот тут в Кронштадте субъективно больше снега, чем в Питере. Не знаю, с чем это связано. Может быть, мне просто так кажется. Я выдаю желаемое за действительное. Ох, кошки там бегают. Посмотрите. Вот они тут. Это не котята, это кошки. Это, наверное, одна кошка, за ней 2 кота носятся. В желании сделать ей котят. Вот там-то первая, по-моему, кошка. Вот, которая сидит, вот красивая какая. Откормленные такие, скотобаза. Почуются где-то, видимо, тут за казенный счет. Не на подножном корме. Так, продолжаем. Подожди, Саша, подожди. Эта машина не так заводится, как... Я помню. С ней надо потанцевать с бубнами. Однажды, когда я ее треснул, и 2 месяца я на ней не ездил. И потом в итоге надо ее гнать в сервис. А я не могу ее завести. Я не знаю, как ее заводить. Хорошо, Тимур такой приходит, Петр Саныч. Вы что тут мучаетесь-то? Вам же надо вот тут вот так, вот тут вот так, вот тут вот так. Я говорю, ух ты черт. Как я забыл, старый склеротик. Ничего, такое местечко, да? И домики такие, 4 этажа всего. Да. Интересно, лифты есть или нет? Лифты. На ударение сделано. Неправильно. Лифты. Наверное, есть. Для комфорта, конечно, должны быть. Но тоже жить вот так вот, все заставлено машинами. И справа, и слева. Но место хорошее. Да. Если там вот еще завод бы привели в порядок на противоположной стороне, где у них там вот с внутренней территории выходят окна, было бы вообще классно. А здесь справа где-то пляж, какая-то там спортзона. В
общем, все там так нормально. Часовенка. Тут вот, где я говорю, музей, там, наверное, тоже когда-то храм был. Мы с тобой были там в музее ведь. Помнишь, наверное? Да. Ну, давненько были, наверное, года 3-4. Но сейчас не пойдем. Вы знаете, честно говоря, показывает машина +2, стояла тут, и мы долго ездили. Может быть +2, но ветер такой очень сильно пронизывающий прям. Так, мы едем на Коммунистическую улицу. Вот. Почему мы едем на Коммунистическую улицу? Потому что на Коммунистической есть ресторанчик, который называется «Фарт». А может быть, мы зайдем в эту голландскую кухню. Ну да. Может быть, это они переименовались теперь в голландскую кухню. Гоняет тут. Зачем? Такой город спокойный. В этом городе не надо гонять. В этом городе надо спокойно ездить. Здесь внутри города пробок нет. Никого обгонять не надо. Домик, похоже, отреставрированный только что. Видишь, на окнах еще даже там технические бумажки сохранились. А тут сохранился герб Советского Союза. Артефакты. Морской завод. Вот это вот морской завод называется. Кронштадтский морской завод. Отдел кадров. Требуется несколько этих самых досок памятных о том, кто на этом морском заводе трудился. Вот красивое здание, да? Угу. Как этот архитектурный стиль называется? Вот это вот. Это... Модерн? Ну, скорее, да. Или эклектика? Вот эти вот растительные всякие мотивы. Ну, как мне кажется, модерн. Модерн лучше, да? Здесь вот еще парк. Здесь, конечно, вот это вот страшное, вот это вот жилье, и оно страшное, знаете чем? Оно страшное не столько тем, что оно страшно. Оно страшно от того, как жители его превратили в убожество. Балконы. Вот это вот мерзость. Мерзость. Тут вот наверху вообще пристроили там как курятники какие-то. Это вот балконный ужас, я бы это назвал. Так вот. Так. Тут вот, видите, дяденька, товарищ пенсионер, со своей подругой, пенсионеркой, тоже катят на великах. Молодцы. Так, тут орден Отечественной войны, орден Победы. Это потому что тут что-то это было награждено? Ну, наверное, нет. Орденом Победы вряд ли. Я думаю, что тут просто украшение. Так, Саша, коммунистическая. Вот она вот следующая. Улочка коммунистическая. Улочка. Кстати, там они вешают два названия, местные жители. Но я не знаю там кто это. Наверное, либеральные гопники вешают. А какие там два названия? А два названия, вот ты уже видишь. Княжеская и коммунистическая. Княжеская и коммунистическая. Ресторан, голландская кухня. Ну чего? Зайдем? Давай. Хватит нам тут местечко? Не хватит. Не хватит. Ну, Ауди как-то встал. Ну, значит, пойдем в ресторан «Фарт». Вот там вот. Или надо где-то тут вставать. Давай тут встанем. Но я тут тоже вот опасаюсь. Вот, у них тут какие-то свои собственные правила, и они тут всех эвакуируют. Может же и так быть. Вот,
Ресторан Фарт. Вот ресторан Фарт рекомендую. Вот там голландская кухня, то, что называется. Может быть, там они ребрендинг сделали или новых этих самых новых хозяев. Теперь это арендованное помещение заимело. Вот. Но раньше там был ресторанчик так себе, честно. Вот в этот ресторан Фарт уже ходим мы сколько, Саша? Я уже даже забыл сколько. А я давно в нем не был, я его не помню. Не помнишь уже? Вот это да. Мы всегда, когда приезжаем, всегда Да сюда. нет, ну я помню отрывками, но это было давно. Ну, давно ходили. Но ходили много, я так скажу. Вот так вот. Ну что, друзья мои, все, доехали. Мы пошли, отпочаемся. 12 часов 25 минут. Сегодня 2 апреля 2023 года. Давайте. Всем всего хорошего, всем всего самого доброго.